Зачем? Чё? Бычара, ты не видишь, что едем? Бычара ты. Ну вот пропусти. Вот назад сдавай. Да, сейчас прям. Ты в ситуации разберись, а потом вставай тут, блядь. Нехуй выезжать на встречку. Давай уматывай, блядь, пока тебя это гаишники самого не взяли. Давай, давай. Понял? Угу. Дебил. Везет, блядь, все время. С геморроем со всяким, блядь. Давай, едь. Скоро я подтянусь. Ой, заебал. Ебать махуй гонщики, дебилы, блядь. Пешеходов, короче, в жопу въехал, нахуй. И, короче, пешехода, нахуй, сбили, блядь. Дебилоиды. Да вот тут на автомобильный, блядь, ЗСД. Пиздец. Сначала БМ, нахуй, а там велосипедисты по пешеходу шли. Как заебал, нахуй, в жопу, блядь. Ебать мог хуй. Хуй знает, велосипедиста он что-то лежит, блядь. Ебать мог хуй. Сука, гонщики, блядь. Рокеры ебаные, блядь. Ой, тапок, сука, потерял, мальчик, блядь. Ясно, блядь. Хуй он мне